Меня зовут Лейла Челих, мне 24 года. Ой, прямо принцесса. Даже не принцесса, а красная девица. Это свадьба белые плясала. Посмотри, какое хоть красивое платье. Валентина Толкунова. Так. Валентина Толкунова? Представляешь? Не, ну, то, что по образу, да, такое все. Что-то советское и нежное, господи. Меня зовут Лейла Челих. Я из Хабаровска. То, что в жизни происходит, это не случайность. И моя встреча с вами тоже не случайность. Лейла. Лейлочка статна. Хороша. Прям Шахерезада, да? Симпатичная какая девочка. Светлый человек очень. Я даже не представляю, какая может быть сейчас песня, что это. Хочет, чтобы она уничтожила. Мне сейчас она, кажется, откроет рот, и с первой ноты здесь разлетится вся стена. Толкунова, что ли? Ты глядел на меня. Ты искал меня всюду. Волнуйся, волнуйся, у меня голос. Я бывало бегу, ото всех твои взгляды храня, а теперь тебя нет. Какая классненькая. Вот таких голосов вообще нет. Тебя нет почему-то. Ой, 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 ой. Я хочу, чтоб ты был, чтоб все так же глядел на меня. А за окном то дождь, то снег, и спать пора. И никак хорошо, не уснуть, ну... все тот же твой, все тот же смех. И лишь тебя не хватает чуть-чуть. Ой, она мне нравится, я не знаю. Ой, какая она классная. Давай, давай, чё сидим? Я не буду, я не буду. Я иду без тебя переулком знакомый. Я спешу не с тобой, не с тобой, а с Наташкой в кино. А тебе шлю привет. Я улыбаюсь, как дурак. Окна тихого дома. Да еще старики, что все так же стучат в домино. А за окном то дождь, то снег, и спать пора. И никак не уснуть, все тот же двор, все тот же смех. И лишь тебя не хватает чуть-чуть. Такой, понимаешь? Вот. Понимаешь? Молодец, умничка.